Вашему вниманию представляю видео, в котором солдат просто хотел развести костер, но судьба распорядилась так, что теперь горит его собственный пукан. Посмотри вот теперь, блядь, на меня, блядь. Как получилось, говори, блядь. Где ты хотел копать еду, разогреть? Вот что, где? Я землей копал участок, чуть-чуть поджег только там. Да? А где твой автомат? Вот мой автомат. А чей автомат там остался? Туши, блядь, РПГ, нахуй, ебаный в рот, блядь. Ссый на нее, блядь, воду, хуёду, блядь. Как он загорелся, нахуй? Как он загорелся, сука, незаведенным! Подписывайтесь, ставьте лайк, будет больше прикольного видео.